Все началось с того, что я был музыкантом, и я заказал свой первый инструмент на eBay. Я его привез в Украину, и он мне просто не подошел. Я решил его продать, и это был мой первый бизнес. Когда я понял, что бизнес дает больше, чем музыка, я решил найти себе хорошего друга и партнера. И у нас рождается идея производить аксессуары для духовых инструментов. Я помню, первый клиент наш появился на eBay, то есть через eBay мы продали. И когда мы ему отправили, он получил, оказалось, что для его инструмента не подходят наши детали. Максим, я помню, три дня тогда не вылазил из мастерской, сидел с мастерами, смотрел, искали пути, но мы разгадали эту тайну, да, которая вот есть у каждого бренда своего инструмента, и это позволило нам еще дальше расширяться. Мы постоянно обучаемся, у разных экспертов ходим на тренинги. И Например, и e экспорт School от Укрпочты помогла нам встать на следующую ступень. Мы создали сайт на платформе Shopify, который помогает именно выходить и работать со внешними рынками. В то же время мы открываем магазин на Amazon, спрос на нашу продукцию постоянно растет. И в 2019 году мы получаем премию от компании Pioneer «Прорыв года». У нас появились новые сотрудники, мы начали выходить на новые рынки, нас стали узнавать. И это дало нам возможность сотрудничать с разными известными музыкантами. Вот, например, в Украине это Денис Саду, в США Артур Сандовал, человек, у которого 10 Грэмми. Кристиан Скотт, Сергей Накаряков. Бизнесу сейчас непросто. И мы также были вынуждены отправить своих сотрудников на удаленную работу. Мы не отчаиваемся и мы запускаем новые инструменты. Мы запускаем, увеличиваем э, рекламу. Это очень важный момент. Э, делать сейчас больше исходящего потока для того, чтобы когда это закончится, пошел прирост. Не бойтесь, рассматривайте кризис как новые возможности для роста. И благодаря нашему партнеру Укрпочте мы продолжаем отправлять наши товары по всему миру.